Всем привет! Меня зовут Настя, я преподаватель английского языка и немножечко полиглот. На этом канале я изучаю корейский и китайский языки и приглашаю вас делать это вместе со мной. В этом видео мы сделаем и разберем задание по аудированию из экзамена по корейскому языку топик 1. Вам будет полезно это видео, если вы изучаете этот язык и в ближайшее время собираетесь сдать экзамен, или же просто хотите проверить свой уровень языка. Этот вариант экзамена вы можете найти на официальном сайте topicguide.com и делать его вместе со мной. Это задание будет состоять из двух частей. Первое – это само задание, а второе – разбор правильных ответов. В первой части видео я сразу буду отмечать правильные варианты ответов. Если же вы хотите сделать этот вариант самостоятельно, то можете скачать все задания, слушать это видео и делать его параллельно вместе со мной. И потом перейти по этому тайм-коду и разобрать уже правильные варианты ответов вместе со мной. Ну что ж, скачивайте задание и давайте приступим. 52회 한국어 능력 시험 1 듣기 아래 1번부터 30번까지는 듣기 문제입니다. 문제를 잘 듣고 질문에 맞는 답을 고르십시오. 2번씩 읽겠습니다. 다음을 듣고 보기와 같이 물음에 맞는 대답을 고르십시오. 보기 공책이에요? 공책이에요? 정답은 1번입니다. 1번 영화를 봐요? 영화를 봐요? 2번 사람이 많아요? 사람이 많아요? 3번 모자를 언제 샀어요? 모자를 언제 샀어요? 4번 무슨 일을 해요? 무슨 일을 해요? '다음을 듣고 보기와 같이 이어지는 말을 고르십시오. 보기 맛있게 드세요. 맛있게 드세요. 정답은 3번입니다. 5번
안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 6번. 여보세요? 김수미 씨 좀 부탁합니다. 여보세요? 김수미 씨 좀 부탁합니다. 여기는 어디입니까? 보기와 같이 알맞은 것을 고르십시오. 보기, 내일까지 숙제를 꼭 내세요. 네, 선생님. 다시 들으십시오. 내일까지 숙제를 꼭 내세요. 네, 선생님. 정답은 1번입니다. 7번. 서울역으로 가주세요. 네, 알겠습니다. 다시 들으십시오. 서울역으로 가주세요. 네, 알겠습니다. 8번. 어떤 걸로 드릴까요? 저 딸기 케이크 주세요. 다시 들으십시오. 어떤 걸로 드릴까요? 저 딸기 케이크 주세요. 9번. 이 소포 미국에 보내고 싶은데요. 안에 무엇가 들어있어요? 다시 들으십시오. 이 소포 미국에 보내고 싶은데요. 안에 무엇가 들어있어요? 10번. 요리책은 어디에 있어요? 2층에 있습니다, 손님. 다시 들으십시오. 요리책은 어디에 있어요?
2층에 있습니다. 손님. 다음은 무엇에 대해 말하고 있습니까? 보기와 같이 알맞은 것을 고르십시오. 보기. 누구예요? 이 사람은 형이고, 이 사람은 동생이에요. 다시 들으십시오. 누구예요? 이 사람은 형이고, 이 사람은 동생이에요. 정답은 1번입니다. 11번. 몇 시에 학교에 가요? 10시에 가요. 다시 들으십시오. 몇 시에 학교에 가요? 10시에 가요. 12번. 민수 씨, 요즘도 수영해요? 네. 그리고 테니스도 배우고 있어요. 다시 들으십시오. 민수 씨, 요즘도 수영해요? 네. 그리고 테니스도 배우고 있어요. 13번. 마리 씨 고향은 지금 겨울이에요? 아니요, 여름이에요. 다시 들으십시오. 마리 씨 고향은 지금 겨울이에요? 아니요, 여름이에요. 14번. 은행이 어디에 있어요? 저 커피숍 뒤에 있어요. 다시 들으십시오. 은행이 어디에 있어요? 저 커피숍 뒤에 있어요.
다음 대화를 듣고 알맞은 그림을 고르십시오. 15번. 뭘 드릴까요, 손님? 김밥 하나 주세요. 다시 들으십시오. 뭘 드릴까요, 손님? 김밥 하나 주세요. 16번. 비가 오네요. 우산이 없는데. 그래요? 저하고 같이 써요. 다시 들으십시오. 비가 오네요. 우산이 없는데. 그래요? 저하고 같이 써요. 다음을 듣고 보기와 같이 대화 내용과 같은 것을 고르십시오. 보기. 요즘 한국어를 공부해요? 네. 한국 친구한테서 한국어를 배워요. 다시 들으십시오. 요즘 한국어를 공부해요? 네. 한국 친구한테서 한국어를 배워요. 정답은 4번입니다. 17번. 여자친구한테 선물하고 싶은데 어떤 꽃이 좋을까요? 장미꽃이 좋을 것 같아요. 그럼 장미꽃으로 10송이 주세요. 다시 들으십시오. 여자친구한테 선물하고 싶은데 어떤 꽃이 좋을까요? 장미꽃이 좋을 것 같아요. 그럼 장미꽃으로 10송이 주세요. (18번) 저는 방학에 아르바이트도 하고 여행도 했어요. 수미 씨는 뭐 했어요? 저는 도서관에서 시험 공부만 했어요. 그래요? 시험이 언제예요? 다음 주에 있어요. 그래서 오늘도 도서관에 공부하러 갈 거예요. 다시 들으십시오. 저는 방학에 아르바이트도 하고 여행도 했어요. 수미 씨는 뭐 했어요? 저는 도서관에서 시험 공부만 했어요. 그래요? 시험이 언제예요? 다음 주에 있어요. 그래서 오늘도 도서관에 공부하러 갈 거예요.
29번. 미영 씨, 왜 그래요? 어디 안 좋아요? 아침부터 머리가 너무 아파요. 지금은 열도 나고요. 그럼 일찍 가서 좀 쉬는 게 어때요? 감사합니다, 과장님. 이 일만 끝내고 가겠습니다. 다시 들으십시오. 미영 씨, 왜 그래요? 어디 안 좋아요? 아침부터 머리가 너무 아파요. 지금은 열도 나고요. 그럼 일찍 가서 좀 쉬는 게 어때요? 감사합니다, 과장님. 이 일만 끝내고 가겠습니다. 이십 번. 김현수 선수가 와서 농구를 가르쳐주는 행사가 있어요. 그래요? 제가 고등학생 때부터 좋아하는 선수인데, 그럼 같이 신청할래요? 이번 주까지 하면 돼요. 네, 좋아요. 다시 들으십시오. 김현수 선수가 와서 농구를 가르쳐주는 행사가 있어요. 그래요? 제가 고등학생 때부터 좋아하는 선수인데, 그럼 같이 신청할래요? 이번 주까지 하면 돼요. 네, 좋아요. 이십일 번. 우와, 집에 만화책이 정말 많네요. 제가 만화책을 좋아해서 몇 년 전부터 모으고 있어요. 여기 외국 만화책도 있네요. 이건 어떻게 샀어요? 외국에 사는 친구들한테 부탁해서 받은 거예요. 다시 들으십시오. 우와, 집에 만화책이 정말 많네요. 제가 만화책을 좋아해서 몇 년 전부터 모으고 있어요. 여기 외국 만화책도 있네요. 이건 어떻게 샀어요? 외국에 사는 친구들한테 부탁해서 받은 거예요. 다음을 듣고 여자의 중심 생각을 고르십시오. 22번. 아침밥을 못 먹고 와서 배가 고프네요. 이제 곧 수업 시작하는데, 그럼 이 우유 마실래요?
고마워요. 저는 늦게 일어나서 아침을 못 먹을 때가 많아요. 아침밥을 먹는 게 건강에 좋아요. 그리고 공부도 잘할 수 있고요. 다시 들으십시오. 아침밥을 못 먹고 와서 배가 고프네요. 이제 곧 수업 시작하는데, 그럼 이 우유 마실래요? 고마워요. 저는 늦게 일어나서 아침을 못 먹을 때가 많아요. 아침밥을 먹는 게 건강에 좋아요. 그리고 공부도 잘할 수 있고요. (23번) 회사에서 집까지 얼마나 걸려요? 우리 집은 회사에서 좀 멀어요. 버스로 1시간쯤 걸려요. 그럼 회사 근처로 이사 오지 그래요? 아침에 힘들지 않아요? 집이 좀 멀지만 근처에 산도 있고 공원도 있어서 좋아요. 다시 들으십시오. 회사에서 집까지 얼마나 걸려요? 우리 집은 회사에서 좀 멀어요. 버스로 1시간쯤 걸려요. 그럼 회사 근처로 이사 오지 그래요? 아침에 힘들지 않아요? 집이 좀 멀지만 근처에 산도 있고 공원도 있어서 좋아요. (24번) 인터넷으로 구두를 샀는데 좀 크네요. 바꾸는 게 좋겠지요? 네, 저도 그런 적이 있어서 인터넷으로 신발을 잘 안 사요. 인터넷으로 신발을 사면 가게에 안 가서 편한데. 하지만 이렇게 물건을 바꿔야 할 때는 다시 보내고 받아야 해서 시간이 걸리잖아요. 다시 들으십시오. 인터넷으로 구두를 샀는데 좀 크네요. 바꾸는 게 좋겠지요? 네, 저도 그런 적이 있어서 인터넷으로 신발을 잘 안 사요. 인터넷으로 신발을 사면 가게에 안 가서 편한데. 하지만 이렇게 물건을 바꿔야 할 때는 다시 보내고 받아야 해서 시간이 걸리잖아요. 다음을 듣고
물음에 답하십시오. 승객 여러분, 안녕하십니까? 이 버스는 시청에서 출발해서 중앙공원까지 가는 서울 투어 버스입니다. 중간에 내려서 관광지를 구경할 수 있고, 다음 버스를 탈 때는 표를 다시 사지 않아도 됩니다. 버스는 30분마다 서울 투어 버스 정류장에서 이용하실 수 있습니다. 감사합니다. 다시 들으십시오. 승객 여러분, 안녕하십니까? 이 버스는 시청에서 출발해서 중앙공원까지 가는 서울 투어 버스입니다. 중간에 내려서 관광지를 구경할 수 있고, 다음 버스를 탈 때는 표를 다시 사지 않아도 됩니다. 버스는 30분마다 서울 투어 버스 정류장에서 이용하실 수 있습니다. 감사합니다. (25번) 26번 다음을 듣고 물음에 답하십시오. 네, 인주 서비스 센터입니다. 무엇을 도와드릴까요? 새로 산 텔레비전이 갑자기 소리가 안 나와요. 그럼 텔레비전을 한번 꺼보세요. 그리고 잠시 후에 다시 켜보세요. 그렇게 해봤는데 안 돼요. 오늘 고칠 수 있을까요? 오늘은 늦어서 어렵고요. 내일 오전에 직원이 연락드리고 고치러 갈 겁니다. 네, 알겠습니다. 다시 들으십시오. 네, 인주 서비스 센터입니다. 무엇을 도와드릴까요? 새로 산 텔레비전이 갑자기 소리가 안 나와요. 그럼 텔레비전을 한번 꺼보세요. 그리고 잠시 후에 다시 켜보세요. 그렇게 해봤는데 안 돼요. 오늘 고칠 수 있을까요? 오늘은 늦어서 어렵고요. 내일 오전에 직원이 연락드리고 고치러 갈 겁니다. 네, 알겠습니다. 27번
28번. 다음을 듣고 물음에 답하십시오. 이번 한국어 말하기 대회에서 1등을 하셨는데요. 기분이 어떠세요? 잘하는 학생들이 많았는데 제가 상을 받아서 정말 기뻐요. 그렇군요. 실수도 하지 않고 자연스럽게 잘하셔서 정말 놀랐어요. 사실 제가 사람들 앞에서 긴장을 많이 해요. 그래서 친구들 앞에서 매일 말하기 연습을 했어요. 또 한국어 선생님께서 발음 연습을 도와주셨어요. 그 덕분에 1등을 한 것 같아요. 네. 그런데 이번 대회에는 어떻게 참가하게 되셨어요? 이번이 한국에서 공부하는 마지막 학기라서 그동안 해보지 못한 경험을 하고 싶었어요. 다시 들으십시오. 이번 한국어 말하기 대회에서 1등을 하셨는데요. 기분이 어떠세요? 잘하는 학생들이 많았는데 제가 상을 받아서 정말 기뻐요. 그렇군요. 실수도 하지 않고 자연스럽게 잘하셔서 정말 놀랐어요. 사실 제가 사람들 앞에서 긴장을 많이 해요. 그래서 친구들 앞에서 매일 말하기 연습을 했어요. 또 한국어 선생님께서 발음 연습을 도와주셨어요. 그 덕분에 1등을 한 것 같아요. 네. 그런데 이번 대회에는 어떻게 참가하게 되셨어요? 이번이 한국에서 공부하는 마지막 학기라서 그동안 해보지 못한 경험을 하고 싶었어요. 29번. 삼십 번. Ну, а теперь давайте разберем каждое из заданий. Первое. 영화를 봐요. фильм. смотришь? 네, 영화를 해요. Да, фильм делаю. Второе. 네, 영화가 아니에요. Да, это не фильм. Третье. 아니요, 영화를 안 봐요. Нет, фильм не смотрю. В принципе, этот вариант уже правильный, можем дальше не проверять. 아니요, 영화가 재미있어요. Нет, фильм интересный. Первый правильный вариант 3. 사람이 많나요? людей много? Первое. 네, 사람이 없어요. Да, людей нет. Второе. 네, 사람이 많아요. Да, людей много. Третье. 아니요, 사람이에요. Нет, человек. Четвертое. 아니요, 사람이 좋아요. Нет, человек нравится.
И, конечно же, второй вариант будет правильный. Третье. 모자를 언제 샀어요? Где купил шляпу? 모자를 샀어요. Первое. Купил шляпу. Второе. 동생이 샀어요. Младший брат или кто там, сестра купил. 주말에 샀어요. На выходных купил. 백화점에서 샀어요. В торговом центре купил. А здесь не где, а 언제, когда. Правильный вариант будет 3. 주말에 샀어요. Третье. 무슨 일을 해요? Какую работу делаешь? Ой, третье. Какое третье? Четвертое. 무슨 일을 해요? Какую работу делаешь? Первое. 매일 일해요. Каждый день работу делаю. Второе. 정말 멋있어요. Очень красиво. Третье. 일이 어려워요. Работа трудная. 학생이 가르쳐요. 학생을 가르쳐요. Учу студентов. Поэтому это четвертый вариант правильный. Пятое. 안녕히 가세요. Счастливого пути. Пока. Первое. 반갑습니다. Приятно познакомиться. 실례합니다. Это я не помню. 안녕히 계세요. Счастливо оставаться. 여기 앉으세요. Садитесь здесь. Правильный третий вариант. Шестое. 여보세요. 김수미 씨. 좀 부탁합니다. Алло. Па-па-пам. Можно мне услышать Ким Суми? Первое. 네, 전데요. Да, это я. 네, 저도요. Второе. Да, я тоже. Третье. 네, 미안해요. Да, извините. Четвертое. 네, 괜찮아요. Да, ничего страшного. Здесь, конечно, правильно первый. Да, это я. Седьмое. 서울역으로 가주세요. Поедем на станцию Сеул. Сеул. 네, 알겠습니다. Да, конечно. Где это происходит? Такси. Конечно же, первый вариант. Такси. 기차. На поезде. 비행기. В самолете. 지하철. На метро. Восьмое. 어떤 걸로 드릴까요? Чем могу вам помочь? Что вам дать? 저 딸기 케이크 주세요. Дайте, пожалуйста, мне торт с клубникой. 은행, банк, 빵집, пекарня, 천유장, остановка, 세탁소, по-моему, это прачечная. Восьмой правильный вариант будет второй. 빵집. Девятое. 이 소포 미국에 보내고 싶은데요. Эту посылку хочу отправить в Америку. 안에 뭐가 들어있어요? А что внутри? Понятно, о чем идет речь. 극장. 극장. Не помню. Рынок? 극장. Нет. 식당. Столовая. Кафе. 미술관. галерея. Учебук. Почта. 극장. Рынок, по-моему, не помню. Здесь правильный вариант 4. Десятое. 요리책은 어디에 있어요? А где находится книга по готовке? 2층에 있습니다, 손님. На втором этаже. 약국, аптека. 서점, книжный магазин. 사진관. 사진관. Ну, это, так понимаю, фотоателье. 운동장. Спортивная площадка. Здесь у нас будет второй вариант, 서점. 11. О чем говорят эти люди? 몇 시에 학교에 가요? Во сколько идешь в школу? 10시에 가요. 10. 시간, первое, 날짜, дата, 나이, возраст, число, место, адрес. Первый вариант правильный, 시간. 12. 민수 씨, 요즘도 수영해요? 민수 씨, ты в последнее время тоже занимаешься плаванием? 네, 그리고 테니스도 배우고 있어요. Да, и еще изучаю теннис. Учусь играть в теннис. 장소. Вот я путаю чусо и чансо.
Ладно. 운동, спорт, 음식, 직업. Еда, работа. Правильно, конечно, второй вариант. 13. 마리 씨, 고향은 지금 겨울이에요? Мари 씨, Мари, на твоей родине сейчас 겨울, зима, если не ошибаюсь. А нее, 여름이요, нет лета. О чем они говорят? 요일, день недели, нара, страна, 여행, путешествие, 계절, время года. Правильный вариант, четвертый, время года. 14. 은행이 어디에 있어요? Где находится банк? 저 커피숍 뒤에 있어요. Перед тем, перед той кафешкой. О чем они говорят? Чими, хобби, яксок, договоренность о каком-то встрече, види, адрес, кётом, транспорт. Правильно? Здесь, конечно, види, третий вариант. 15. Здесь нужно посмотреть на картинки и выбрать правильный вариант ответа. Все они происходят примерно на базе одной темы. В данном случае это кимпап. Здесь будет на каждой картинке. Но нужно определяться, что на первой картинке оба готовят кимпап, на второй подает женщинам, парень выбирает, в третьей оба пришли выбирать какую-то еду, и на четвертой уже едят они. Вот такой у нас диалог. Девушка говорит: "Модериль кайосони, чем могу вам помочь, гость, клиент? Кимпап хана чусею. Дайте, пожалуйста, мне кимпап". Поэтому в 15-м точно будет второе, потому что только на этой картинке женщина предлагает какой-то продукт. На следующий что-то все связано с дождем. На первой картинке оба идут под зонтом, у них есть зонт. На второй картинке у обоих нет зонта, на третьей только у парня, на четвертой у обоих есть зонт. Что же происходит? Девушка говорит: "Бига онне요, усани 없는데". Идет дождь, а у меня нет зонта. "그래요? 저하고 같이 있어요". Пойдем со мной тогда. Ну, конечно, здесь по всем картинкам подходит только третий вариант. 17. Здесь нужно прослушать и выбрать правильный вариант, соответствующий смыслу диалога. Первое. Мужчина говорит: "여자 친구한테 선물하고 싶은데 어떤 꽃이 좋을까요?" Я хочу девушке в подарок купить цветы. Какие? Я хочу купить девушке подарок. Какие цветы лучше всего? Женщина говорит: "장미꽃이 좋을 것 같아요". Лучше всего розы. 그럼 장미꽃으로 10송이 주세요. Поэтому можно мне, пожалуйста, 10 роз? 10 роз, да, он дарит. Какой же здесь будет правильный вариант ответа? 남자 꽃을 쌉니다. Мужчина покупает розы. Как раз это будет правильный вариант ответа. Думаю, дальше не будем разбирать. 18. Мужчина говорит: "저는 방학에 아르바이트도 하고 여행도 했어요. 수미 씨는 뭐 했어요?" Я на каникулах и подрабатывал, и путешествовал. А ты что делала, Суми? 슬픈 목소리로, грустным голосом. 저는 도서관에서 시험 공부 안 했어요. Я только училась в библиотеке. 그래요? 시험이 언제예요? Когда у тебя, правда? А когда у тебя тест? 다음 주에 있어요. На следующей неделе. 그래서 오늘도 도서관에 공부하러 갈 거예요. Поэтому на этой неделе, поэтому сегодня тоже пойду учиться в библиотеку. 여자는 도서관에 일하러 갑니다. Женщина идет работать в библиотеку. Нет. 남자는 다음 주에 시험을 볼 겁니다. Мужчина на следующей неделе будет писать тест, экзамен. Не мужчина, женщина. Третье. 여자는 방학에 시험 준비를 했습니다. Женщина на каникулах готовилась к тесту, к экзамену. Это как раз правильный вариант. 19. Мужчина говорит: 걱정하는 목소리로, заботливым, переживающим голосом. 미영 씨, 왜 그래요? 어디 안 좋아요? 미영 씨, в чем дело? Что-то болит? Где-то что-то не то? 아침부터 머리가 너무 아파요. С утра болит голова. 지금은 열도 나고요. Сейчас даже
появилась температура. 그럼 일찍 가서 좀 쉬는 게 어때요? Как насчет того, чтобы пораньше уйти, наверняка с работы, и отдохнуть? 감사합니다, 과장님. Большое спасибо, руководитель. 일만 끝내고 가겠습니다. Эту работу только закончу и пойду. 남자는 쉬고 싶어 합니다. Мужчина хочет отдохнуть. Нет. 여자는 일을 다 끝냈습니다. Девушка уже закончила работу. Нет, она еще будет ее доделывать. 남자는 집에 가려고 합니다. Мужчина собирается пойти домой. Нет, он отправляет женщину. 여자는 몸이 좋지 않습니다. У женщины что-то болит тело, что-то с телом, со здоровьем. Это как раз правильный вариант ответа. 20. Мужчина. 김현수 선수가 와서 농구를 가르쳐주는 형사고 있어요. Так, сейчас скажу. Проводится мероприятие, в котором Ким Хён Су, спортсмен, футболист, будет учить, мастер-класс проводить. 그래요? 제가 고등학생 때부터 좋아하는 선수인데. Правда, это мой любимый спортсмен со времен 고등학교. старшей школы, по-моему. 그럼 같이 신청할래요? Так давай вместе подадим заявку. 이번 주까지 하면 돼요. Можно до конца этой недели. 네, 좋아요. Да, давай. Первое. 여자는 농구 선수를 좋아합니다. Девушке нравится спортсмен-футболист. Это как раз правильный вариант ответа. Женщина говорит, 와, 집에만 책 정말 많네요. 책이만 정말 많네요. Да, у тебя правда много манги, книг дома. 제가 만화책을 좋아해서 몇 년 전부터 모으고 있어요. Да, я очень люблю книги манги, поэтому в течение нескольких лет их собираю. 여기 외국 만화책도 있네요. А здесь у тебя даже есть книги на иностранном языке. 이건 어떻게 샀어요? Как ты их купил? 외국에 사는 친구들한테 부탁해서 받은 거예요. Я попросил купить и получил их как бы от своего друга, который живет за границей. 여자는 남자하고 만화책을 샀습니다. Девушка и парень купили вместе книги манго. Нет, это неверно. 남자는 만화책을 많이 모았습니다. Мужчина собрал много книг манги. Как раз это верно. С 22 по 24 нужно выбрать правильное действие, которое после этого диалога сделает женщина. Мужчина говорит, 아침밥을 못 먹고 와서 배가 고프네요. Не смог позавтракать, сейчас голодный. 이제 곧 수업 시작하는데, а сейчас скоро начнется урок. 그럼 이 우유 마실래요? Так давай хотя бы это молоко выпей. 고마워요. спасибо. 저는 늦게 일어나서 아침을 못 먹을 때가 많나요? Спасибо. У меня часто так получается, что я поздно встаю и не могу поесть завтрак. 아침밥을 먹는 게 건강에 좋아요. Есть завтрак очень полезно для здоровья. 그리고 공부도 잘 할 수 있고요. К тому же проще учиться, чем на голодный желудок. Первое. 아침밥을 먹는 게 좋습니다. Я неправильно сказала. Это не то, что женщина сделает, а то, что женщина думает. Вот первое здесь подходит, что утром завтракать полезно. 23. 회사에서 집까지 얼마나 걸려요? Мужчина спрашивает, сколько от работы до дома. 우리 집은 회사에서 좀 멀어요. 버스로 1시간쯤 걸려요.
от нашего дома до работы, офиса довольно далеко. На автобусе примерно 1 час. 그럼 회사 근처로 이사 오지 그래요? 아침에 힘들지 않아요? А как насчет того, чтобы переехать в район офиса? Не трудно вставать каждое утро? 집에 좀 멀지만 근처에 산도 있고 공원도 있어서 좋아요. Хотя дом и далеко, но в районе, где мы живем, есть гора и парк, поэтому мне он нравится. 지금 살고 있는 집이 좋습니다. Сейчас, в котором живет дом, ей нравится. Это как раз правильный вариант ответа. 4. Мужчина говорит, 인터넷으로 구두를 샀는데 좀 크네요. 바꾸는 게 좋겠지요? Я, купив в магазине, в интернет-магазине обувь, оказалась она мне немного большая. Может быть, мне поменять? 네, 저도 그런 적이 있어서 인터넷으로 신발을 잘 안 사요. Да, так как у меня тоже были такие ситуации, я практически не покупаю обувь в интернете. 인터넷으로 신발을 사면 가게에 안 가서 편한데, но покупая обувь в интернете, можно не ходить в магазин, поэтому очень удобно. 하지만 이렇게 물건을 바꿔야 할 때는 다시 보내고 받아야 해서 시간이 걸리지나요? Однако, если так покупать вещи и их менять, это много занимает времени. Первое. 신발을 좀 크게 신는 게 좋습니다. Лучше покупать обувь побольше. Она такого не говорила. 신발이 안 맞을 때는 빨리 바꿔야 합니다. Если обувь не подходит, нужно быстрее ее обменять. 인터넷으로 신발을 사면 바뀌기 쉽습니다. Если купить обувь в интернете, то ее легко поменять. 인터넷으로 신발을 사지 않은 게 좋습니다. Лучше в интернете обувь не покупать. И прям вот эта фраза, в принципе, была в тексте, поэтому 4 вариант будет правильный. Двадцать пятое задание. Прослушать высказывание и выбрать правильные варианты ответа. Причем здесь по 2 их будет. Да, сразу слушать и пытаться оба варианта разобрать. Так, ну здесь текст был довольно сложный, если честно. Я сама долго думала, какие ответы лучше всего сюда подойдут. Ну, давайте разбираться дальше. Динь-дong-динь. Значит, там было объявление. 승객 여러분, 안녕하십니까? Пассажиры, здравствуйте. 이 버스는 시청에서 출발해서 중앙공원까지 가는 서울 도어버스입니다. 버스입니다. Этот автобус отправляется из Сичона до парка Джуан. И это туобус입니다. То есть экскурсионный автобус. 중간에 내려서 관광지를 구경할 수 있고 다음 버스를 탈 때 표를 다시 사지 않아도 됩니다. Во время 중간에 내려서, в общем, пока путешествуете на этом автобусе, можно осмотреть достопримечательности и, садясь на другой автобус, не нужно покупать билет. Что-то такое. 버스는 30분마다 서울 투어 버스 정류장에서 이용할 수 있습니다. Автобусы каждые 10 минут будут подходить к остановке, и вы ими можете воспользоваться. Камсамнида, спасибо. Тэнь-донг-динь. Закрытие объявления. Итак, давайте выбирать. 25. После 종류를 알려주려고. Это объявление для того, чтобы рассказать о разных видах автобуса. Нет. 관광지 이름을 소개하려고.
чтобы рассказать о достопримечательностях, перечислить достопримечательности. Тоже нет. 관광지 위지를 설명하려고, чтобы рассказать об адресах достопримечательностей. Тоже нет. после 이용 방법을 안내하려고, чтобы рассказать о способах пользования автобусом. Вот это как раз правильный вариант. Здесь же выбрать тоже правильный вариант. 이 버스는 중앙공원에서 출발합니다. Этот автобус отходит от парка Джунан. Нет, он отходит от другого места. 버스를 다시 탈 때는 표를 사야 합니다. Чтобы еще раз сесть на автобус, нужно покупать билет. Нет, там не нужно покупать билет. Еще раз. 사람들은 내려서 관광지를 구경할 수 있습니다. Спустившись, сойдя с автобуса, можно осмотреть достопримечательности. Вот этот как раз вариант будет и правильный. 27. Здесь диалог. Женщина спрашивает. 네, 인출 서비스 센터입니다. Алло, здравствуйте, это ремонт 인주. Центр ремонта, ремонт-центр 인주. 무엇을 도와드릴까요? чем могу помочь? 새로 산 텔евизион이 갑자기 소리가 안 나와요. У нового телевизора внезапно нет звука. 그럼 텔레비전을 한번 켜보세요. В таком случае еще раз выключите телевизор. 그리고 잠시 후에 다시 켜보세요. Через некоторое время опять включите. 그렇게 해보았는데 안 돼요. Так я делал, но не получается. 오늘 고칠 수 있을까요? Сегодня можете отремонтировать? 오늘은 늦어서 어렵고요. Сегодня, так как уже поздно, не получится. 내일 오전에 직원이 연락드리고 고치러 갈 겁니다. Завтра до обеда с вами свяжется работник и отремонтирует. 네, 알겠습니다. Да, спасибо. 고장날 텔레비전. 두 사람이 무엇에 대해 이야기를 하고 있는지 고르십시오. Выберите, о чем говорят два человека. Конечно же, первый вариант о сломанном телевизоре. Выберите правильное выражение, связанное со смыслом высказывания. 남자는 텔레비전을 사러 왔습니다. Мужчина пришел купить телевизор. Нет, это неверно. 남자는 내일 직원과 통화할 겁니다. Завтра мужчина свяжется с сотрудником. Это как раз верно. 29. Тоже здесь разговор. мужчина говорит. 이번 한국어 말하기 대회에서 1등을 하셨는데 기분이 어떠세요? Вы заняли первое место в конкурсе по говорению на корейском языке. Как ваше настроение? 잘하는 학생들이 많았는데 제가 상을 받아서 정말 기뻐요. Так как здесь много хорошо говорящих на корейском языке студентов, то, что я получила эту награду, меня очень радует. 그렇군요, конечно. 실수도 하지 않고 자연스럽게 잘 하셔서 정말 놀랐어요. Вы не делали ошибок и так свободно и хорошо говорили, прям меня очень это поразило. 사실 제가 사람들 앞에서 긴장을 많이 해요. 긴장을 많이 해요. Если честно, говоря перед людьми, мне немного стыдно, мне немного неловко. 긴장을, надо уточнить. 그래서 친구들 앞에서 매일 말하기 연습을 했어요. Поэтому перед друзьями много упражнялась. 또 한국어 선생님께서 발음 연습을 도와주셨어요. Также мне много помогал с 발음 연습. Как бы с произношением мой учитель по корейскому языку. 그 덕분에 1등을 한 것 같아요. Благодаря нему я заняла
первое место. 네, 그런데 이번 대회에서는 어떻게 참가하게 되셨나요? Почему же вы решили принять участие в этом конкурсе? 이번이 한국에서 공부하는 마지막 학기라서 그동안 해보지 못한 경험을 하고 싶었어요. Это мой последний семестр учебы в Корее. Так как я ни разу не испытывала, еще не участвовала в таких конкурсах, это был бы хороший для меня опыт. Я хотела получить такой опыт. Что соответствует этому диалогу? Первое. 한국어 발음 연습을 할 수 있어요. Секунду, простите. Почему девушка решила принимать участие в этом конкурсе? Первое, чтобы отработать свое произношение. Второе, 많은 외국인 학생을 만날 수 있어서, чтобы встретить побольше студентов из-за границы. Тоже неверно. 한국에서 특별한 경험을 하고 싶어서, получить хороший, необычный опыт в Корее. Это как раз правильный вариант ответа. И что соответствует высказыванию? 여자는 한국에서 계속 공부하려고 합니다. Девушка все время собирается учиться в Корее. Нет, это ее последний семестр. Второе. 여자는 긴장을 해서 실수를 많이 했습니다. Так как девушка нервничала, много совершила ошибок. Нет, это тоже неверно. 여자는 사람들이 없는 곳에서 연습했습니다. Девушка репетировала в местах, где мало людей. Нет, она репетировала с друзьями. 여자는 한국어 선생님의 도움을 받았습니다. Девушка получила поддержку, помощь корейского учителя. Вот это будет правильный вариант ответа. Вот такое было аудирование в 52-м топике. Спасибо за просмотр. Пишите ваши правильные ответы в комментарии. Если хотите больше таких разборов, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!